В 20.27 на пункт связи части поступило сообщение с ОДС о загорании в трехэтажном жилом доме на втором этаже по адресу Куйбышева 23-25. В составе двух отделений оперативно прибыли по месту вызова было обнаружено возгорание на втором этаже отселенного дома на площади ориентировочно 60 метров квадратных. Были прогары, были прогары на крышу, был подан ствол на тушение второго этажа и ствол на разборку и тушение крыши. По месту вызова была вызвана судмедэкспертиза. Вследствие оперативных действий караула пожар в кратчайшее время был ликвидирован. Исполняющий обязанности начальника караула Парамонов Александр Александрович.